Представьте, если вы столетиями, допустим, 300 лет, ваши предки жили в городах и все свое добро, которое они заработали, передавали бы по наследству. То есть не было бы ни революции, ни войн, не приходили бы красные, не отбирали все, ни белые, не отбирали бы все, ни не немцы в 41-м не отбирали все. Не было бы крепостного права, когда ну, вообще даже одежда крестьянина ему не принадлежала. Было, по сути, все, все были этого не было 300 лет ваши предки жили в городах наживали добро были лучшими там мастеровыми и все свое нажитое добро передавали по наследству вот представили вот это вот и есть нидерланды то есть здесь люди где-то вот с середины 17 века по сути живут себе спокойно то есть уже тогда 300 лет назад половина жила в городах это был богатейший регион, здесь была уже ну, полностью капиталистическая экономика на тот момент, на тот момент, когда у нас было, допустим, еще восстание Богдана Хмельницкого. И Украина даже порох тогда не могла производить. То есть здесь уже люди на кораблях плавали в Индонезию за специями. Вообще, конечно, очень интересно. Кстати, если кому нужны билеты из Украины в Нидерланды, либо обратно, без предоплаты на сайте Рубикон.